Всем привет! Сегодня мы с вами оплетем маленькое зеркальце. У меня зеркало имеет диаметр 6,5, вот ближе к 7 сантиметрам, поэтому я возьму отрезки как бы для своего зеркала. Если у вас больше, меньше, нужно будет корректировать. Но один из отрезков у меня будет 2 метра, а второй отрезок, он будет в 2 раза больше, он будет 4 метра. Поэтому вы также посмотрите, на первый отрезок мы будем надевать, а вторым будем оплетать. Поэтому нужно посмотреть по своему размеру. И для начала я вот на крючок повесила. Отрезок, на который я надеваю, лежит дальше от меня. А передним я начинаю наплетать, как будто бы я делаю лицевое крепление. Я надеюсь, что на видео максимально понятно, как я провожу нить, потому что если я сейчас начну вдаваться в подробности, объяснять, что куда, будет, мне кажется, лишним это. Вот, а так мы сначала делаем с одной стороны как бы на перегибе, да, и нити мы сложили пополам, естественно. А сейчас мы со второй стороны делаем, и вот здесь вот нужно это умение создавать эффект, как будто бы мы делаем лицевое крепление. Я такое делала последний раз, показывала это на авоське, которая узлом крест. Ручку мы там так оплетали. Если вы смотрели, то это точно такое же плетение. И надеюсь, что у вас сейчас не возникает с этим проблем, либо просто повторяйте за тем, как я делаю. И вот видите, у нас получилось как бы 2 таких вот крепления рядышком. Вот. Они у нас рядышком, и на нить, которую мы надели, сейчас я ее чуть-чуть отодвигаю и повешу на крючок. Вот, видите, чуть-чуть я ее подтянула, потому что в дальнейшем, когда мы доплетем, мы в нее протянем отрезки и уже будем закреплять. Сейчас, смотрите, я беру сначала с левой стороны и буду опять создавать, но уже как бы на противоположной стороне, опять создаю вид и создаю узел, как будто бы это у нас лицевое крепление. А нитью, которая у нас с правой стороны, буду создавать на другой стороне, на левой. На нить, которую мы надевали в начале, та, которая у нас короче. Вот, и получается, что я всегда буду нитью, которая слева, делать вот такой вот переход диагональный вправо и продолжать делать вот эти крепления лицевые с одной и с другой стороны. Чуть дальше вы поймете, к чему они нас приведут, ну, либо просто перемотайте видео подальше, и вы увидите, как это все у нас потом создастся и зафиксируется. А так, это все, что, мне кажется, мне требовалось вам объяснить, потому что в дальнейшем мы просто должны будем так плести и на свое зеркальце примерять. Вот это тоже чуть дальше видео будет, как оно подходит или нет. Вот я сделала что-то около 20 таких вот узелков, ну, то есть с одной и с другой стороны, и примерила, потом мне уже хватило. Ну вот сейчас, смотрите, у меня там около 10 узелков, и как происходит примерка. Вот таким образом. То есть мы можем наше зеркальце между нашими узелками вставить, и в дальнейшем мы вот наденем в петельку, которую мы оставляли, и затянем. Видите, нужно еще проделать столько же, ну даже чуть побольше. Вот, так что продолжаем делать узелки, и все. Встретимся в конце нашего округления.
Ну вот на данном этапе я примеряю, и у меня уже полностью получилось, что зеркальце входит, да. Сейчас, как я и говорила, мы должны с вами продеть 2 нити, на которые мы наплетали. То есть они у нас просто в свободном движении, вот на которые мы наплетали, они у нас будут по бокам, получается, да. Я сейчас с помощью крючка вот в эту петельку, которая вначале у нас оставалась, их продену. Потому что как раз-таки эти 2 нити смогут нам позволить затянуть. Те нити, которые мы наплетали, они у нас никак не помогут нам, потому что они не смогут затянуть. Вот, а так мы вытягиваем 2 нити и переходим уже непосредственно как бы к ручке нашего зеркальца. Ну вот так вот у меня это все выглядит после того, как я надела, затянула, подтянула. Теперь у меня 4 нити есть, и я могу сделать как бы нашу ручку. Вы можете тут попробовать сделать квадратным узлом, каким угодно. Я же решила, что вот я так закрепила боком, и я буду делать вот такое плетение. Его я тоже использовала для ручки плетения на чехол для телефона. Смотрите внимательно, как оно выполняется. То есть 4 нити лежит. Берем самую крайнюю, через 3 нити заводим и возвращаем опять в ту же сторону. Теперь берем с другой стороны самую крайнюю, через как бы вот 2 нити вот эти и опять в бок. То есть смотрите, крайняя, 2 нити проходит и в бок опять. То есть вот у них всегда они должны в бок смотреть, с какого мы берем бока, в тот бок и должны как бы вернуть, чтобы они у нас смотрели. И будет получаться весьма интересная такая ручка. Рекомендую ее использовать на сумках, везде угодно. Ну, тут на зеркальце тоже она выглядит довольно мило и прикольно. Дальше нам нужно будет только сделать, я буду делать такую, как это, забыла, как называется, петельку, и потом намотку еще произведу. Вот. Для намотки, ну вот такой петельки мне достаточно, для намотки я беру шнур 50 сантиметров длиной и таким образом произвожу намотку. Сначала создаю вот такую петельку, один конец смотрит у меня вверх, и я сейчас буду жестко наматывать, и в конце, после того, как уже понимаю, что хватит, вот мне там 3-4 круга я прошла, мы вот этот наш отрезок, которым наматывали, продеваем в петельку и за верхний подтягиваем. Я думаю, что вы все умеете это делать. Не раз, наверное, делали. Если смотрите мои мастер-классы, я такое часто использую.
Ну вот, отрезали все лишнее, если намотка слабая, мы как бы зафиксировали ее посильней. Если вам все понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии. Естественно, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Ну и просто напишите, как вам такое зеркальце. Мне кажется, что оно прям стало заметно поинтересней, особенно для нас, мастеров макраме.